Областная прокуратура оспорила в хозяйственном суде договоры аренды между горсоветом и ночным клубом «Итака» и канатной дорогой. Суд решил, что траверсы номер 20 в Аркадии, Буны 6 и 6Б в Отраде не должны быть в аренде, а находиться в распоряжении Одесской громады. Кроме того, у прокуратуры были замечания к оформлению этих договоров. У них насправді були укладені договори про співробітництво, а вони є удаваними договорами, тобто під ними насправді сприховані договори оренди. Фактично ці підприємства вони орендували берегозахисні споруди між траверсами, це в Аркадії та на пляжі Отрада. По документам проходили договори співробітництва. Чому так? Договори співробітництва не передбачають сплати орендної плати. Фактично це були договори оренди, однак без сплати. Такого результата прокуратуре удалось добиться лишь со второго раза. В ведомстве говорят, что до окончательного решения далеко, оппоненты могут подать апелляцию. Прокуратура уже готовится к такому исходу.